please watch this video to the end. I will be happy to read your comments, and if the video turns out to be useful for you, then press like and subscribe to my channel. In the following videos, I will make more collections of beautiful clothes. Enjoy watching. I will add links to these clothes in the description below the video. Расклешенная юбка А-силуэта в рыже-коричневом оттенке, завышенной талии и поясом на шнуровке. На спинке застегивается на молнию, изготовленная из ткани под замшу, в составе 100% полиэстера, мягкая, неэластичная, подойдет для осени и зимы. Облегающая юбка-карандаш черного цвета с принтом крокодилья кожи. Ткань с сатиновым блеском, внешне напоминает кожу, но более тонкая, мягкая и эластичная. В составе 95% полиэстера и 5% спандекса. Сочетается с полуприлегающими блузами и топами. Черная юбка-карандаш с высокой линией талии и сборкой по боковым швам в нижней части. Состоит из 94% искусственного шелка, 6% спандекса. Хорошо тянется, облегает фигуру, может немного просвечиваться, поэтому носится с бесшовным бельем. Юбка-карандаш черного цвета с романтичным принтом в мелкое белое сердечко. Ткань немного тянется, в составе 95% полиэстера и 5% спандекса. Подойдет для осени, лета и весны. Впишется в небанальные офисные образы, наряды для прогулки, свидания. Темно-синяя юбка-карандаш с мелким принтом в сердечко белого цвета. Слегка эластичный, комфортный материал с содержанием 95% полиэстера и 5% спандекса. Сочетается с блузами и туфлями, босоножками на каблуке, с футболкой, сандалиями, кедами. Летняя юбка приглушенного оранжевого оттенка с белым пятнистым принтом. Длина миди, полуприлегающий силуэт, по низу расклешенный волан, изготовленный из 100% вискозы, не тянется. Сочетается с легкими топами, футболками, джинсовой рубашкой. Черная облегающая юбка из ребристого трикотажа с высоким разрезом. Состав ткани 97% хлопок, 3% полиэстер. Хорошо тянется. Подойдет для соблазнительных образов, вечеринки, свидания. Сочетается с босоножками и туфлями на каблуке и плоской подошве. Юбка-карандаш темно-синего цвета с крупным ярким цветочным принтом. Материал легкий, эластичный. В составе 95% полиэстера и 5% спандекса. Станет акцентом образа. Сочетается с однотонными блузками и топами, особенно белого и пудрового оттенков. Черная юбка-карандаш ниже колена с контрастным цветочным принтом. На талии резинка, изготовленная из 95% полиэстера, 5% спандекса. Легкая, тянется. Подойдет для лета, весны и теплой осени в сочетании с туфлями и босоножками на каблуках. Расклешенная юбка миди в мелкую разноцветную вертикальную полоску. Застегивается на молнию, сшита из 100% полиэстера, не тянется. Сочетается с белыми, бежевыми, голубыми, розовыми оттенками. Можно носить с каблуком и плоской подошвой. Красочная полосатая юбка А-силуэта с застежкой на молнию. Ткань 100% полиэстер, не эластичный, не просвечивается, струящийся. Сочетается с нейтральной палитрой, со светлыми коралловыми, с бирюзовым, мятным, фисташковым цветами. Белая юбка А-силуэта с черным леопардовым принтом, высоким разрезом и потайной молнией на спинке. Изготовленная из 100% полиэстера, не тянется, тонкая, непрозрачная. Сочетается с босоножками на каблуке, сандалиями, полуспортивной обувью. Облегающая юбка-карандаш с крупным леопардовым принтом. Материал тонкий, шелковистый, хорошо тянется. В составе 94% полиэстера и 5% спандекса. Сочетается с каблуками, белыми кедами и нейтральными однотонными блузами и топами. Юбка-карандаш черного цвета в белую клетку, с завышенной талией, длиной ниже колена, тонкой оборкой по подолу и разрезом сзади. Красиво подчеркивает изгибы фигуры. Материал из 95% полиэстера, 5% спандекса. Хорошо тянется и не просвечивается. Универсальная расклешенная юбка черного цвета длиной до колена, с поясом-бантом. Сшита из 100% полиэстера, непрозрачная, не тянется. Материал средней плотности, подойдет для весны, лета и осени. Сочетается с любыми расцветками одежды и аксессуаров. Романтичная юбка А-силуэта из голубой ткани в черный горошек. На талии съемный пояс в тон с пряжкой. Сшита из 100% полиэстера, легкая, неэластичная. Подойдет для весны и лета. Сочетается с босоножками, сандалиями, летними полуспортивными туфлями.
Белая юбка-карандаш из трикотажа в рубчик. Сбоку застежка на кнопке. Изготовлена из 65% полиэстера, 28% искусственного шелка и 7% спандекса. Хорошо тянется, облегает фигуру, немного просвечивается. Носится поверх бесшовного телесного белья. Юбка-карандаш черного цвета с крупным светлым цветочным принтом. На талии резинка. Состав ткани 95% полиэстера и 5% спандекса. Хорошо тянется. Сочетается с туфлями и босоножками на каблуке. Однотонной одеждой пастельных и ярких оттенков. Нежная атласная юбка ниже колена. Посадка по фигуре и высокий разрез. Выполнена в стильном пыльно-розовом оттенке. Изготовлена из 96% полиэстера и 4% спандекса. Тянется. Сзади есть молния. Подойдет для праздничных и вечерних выходов. Черная юбка миди А-силуэта с принтом в маргаритке. Материал легкий, подходит для жаркой погоды, не просвечивается. Состав 100% полиэстер. Сочетается с футболками и топами нейтральных и пастельных тонов, с небольшими контрастными аксессуарами. Летняя расклешенная юбка темно-синего цвета с принтом цветы маргаритки. Завышенная талия, застегивается на потайную молнию, шита из тонкого 100% полиэстера, сочетается со светлыми нейтральными блузами, футболками с кроп-топами. Юбка-карандаш классического кроя черного цвета в белую клетку. Эластичная, без разреза, на талии резинка, изготовлена из 95% полиэстера, 5% спандекса. Пишется в формальные образы с блузками, водолазками, тонкими джемперами и каблуком. Облегающая юбка ниже колена, черного цвета, с разрезом сбоку и декоративными пуговицами. Ткань эластичная, из 80% полиэстера, 9% искусственного шелка и 11% спандекса. Подойдет для расслабленных, повседневных и нарядных образов. Юбка-карандаш коричневого цвета с мелким черным пятнистым принтом, длиной до середины колена. Хорошо тянется, непрозрачная, в составе 95% полиэстера и 5% спандекса. Сочетается с каблуком, блузами и топами различной фактуры в спокойных тонах. Нежно-розовая плиссированная юбка миди с черным поясом-резинкой на талии, сшита из 100% полиэстера, тонкая. Пишется в повседневные образы с футболками, рубашками и кедами. В более нарядные ансамбли с обувью на каблуке, блузой или топом. Плиссированная юбка ниже колена в приглушенном голубом оттенке. На талии черная резинка. Ткань 100% полиэстер. Тонкая, немного просвечивается. Подойдет для лета и теплой весны. Сочетается с босоножками на каблуке, сандалями, кедами. Черная плиссированная юбка миди с эластичным поясом-резинкой. Легкая, изготовленная из 100% полиэстера. Подойдет для работы и отдыха, вечерних нарядов. Универсально сочетается с однотоном и с принтом вещами разных стилей и фасонов. Слегка расклешенная плиссированная юбка в оттенке бургунди. На талии черная резинка. Материал 100% полиэстер. Подойдет для лета, весны и теплой осени. Сочетается с кедами, босоножками, туфлями, с джинсовой или тонкой кожаной курткой. Плиссированная юбка черного цвета в белый горошек. Снизу пришиты полосы бежевого и черного цвета. На талии пояс-резинка. Ткань из 97% полиэстера, 3% спандекса. Броская, контрастная юбка сочетается с нейтральным верхом комплекта. Классическая юбка-карандаш ниже колена, черного цвета в мелкий белый горошек. Хорошо тянется, без разреза, талия на резинке. В составе 95% полиэстера и 5% спандекса. Ткань не просвечивается, сочетается с однотонными блузами и топами. Женственная облегающая юбка-карандаш с цветочным принтом в желто-синих тонах. Эластичная, изготовленная из 95% полиэстера, 5% спандекса. Подойдет для теплого времени года. Сочетается с нейтральными пудровыми темно-синими оттенками. Соблазнительная юбка-карандаш в прохладном мятно-зеленом оттенке с широким разрезом сбоку. Материал легкий, эластичный. Состоит из 60% хлопка, 32% полиэстера и 8% спандекса. Сочетается с футболками и полукедами, блузами и изящными босоножками. Воздушная юбка на запах в оттенке бургунди с широким пышным воланом по низу подола. Застегивается на потайную молнию, на задней части пояса резинка. Сшита из 100% полиэстера, непрозрачная. Сочетается с блузами и топами простого кроя.
Юбка полуприлегающего кроя в горчичном желтом оттенке с оригинальным поясом с драпировкой и разрезом спереди. Материал 100% полиэстер, непрозрачный, не тянущийся. Сочетается с денимом, с белым, черным, синими, теплыми зелеными тонами. Юбка-карандаш классического фасона с броским леопардовым принтом. Мягкий, эластичный материал из 95% полиэстера и 5% спандекса. Талия на резинке. Сочетается с однотонными блузами, топами и футболками в нейтральной палитре цветов. Уютная бежево-коричневая юбка из мягкой искусственной замши. Завышенная линия талии со шнуровкой. Длина миди. Сзади потайная молния. Материал мягкий, средней плотности. Можно носить прохладным летом или осенью и зимой с колготками. Юбка-карандаш классического фасона с широкой талией, в черном цвете, из тонкого материала, имитирующего кожу. Хорошо тянется, изготовлена из 100% полиэстера. Подойдет для работы и отдыха, вечерних выходов, сочетается с блузами любой расцветки. Юбка-карандаш классического фасона и оригинальной расцветки, на красно-бордовом фоне мелкие белые сердца. Тонкий, эластичный материал, подойдет для весны, лета и теплой осени. Сочетается с укороченными топами, футболками, блузами. Нежная романтичная юбка-карандаш розового цвета с белым сердечным принтом. Подойдет для теплой погоды, тонкая, немного тянется. Состав 95% полиэстера и 5% спандекса. Сочетается с денимом, белым, черным, синим оттенками верха комплекта и аксессуаров. Юбка-карандаш из тонкого хлопкового трикотажа с ребристым рельефом. Выполнена в оттенке бургунди. Ткань легкая, эластичная. Сочетается с блузами разной фактуры и фасона, с футболками, кроп-топами. Дополнит образ удлиненный жакет. Многоцветная расклешенная юбка в тонкую контрастную полоску. Застежка на молнии в боковом шве, изготовлена из 100% полиэстера. Легкая, для теплой погоды. Сочетается с однотонными блузами, укороченными топами, босоножками и сандалиями.